В новостях, может быть, читал года 2 тому назад, был компьютерный инцидент, вернее, ничего плохого не случилось, но один крупный агропромышленный холдинг, у него холодильники в Подмосковье. Холодильники большие, размером с футбольные поля. И управление температурой этими холодильниками было выведено в интернет. Да ладно. Хакеры нашли и вместо минус 15 наболтали плюс 25. Слава богу, инженеры быстро это обнаружили, и много продукции в холодильниках не испортилось. А так, в принципе, в какой-то момент времени ты мог бы оказаться без любимого стейка в магазине, потому что он протух.